Всем доброго дня. Да, доброго, ми вже ганяємо. В общем, щасливому обладателю, новому владельцу буде автомобіль Volkswagen Caddy. То, що повністю обслужений масла, фільтра, це раз. Друге, був накритий датчик ABS, куплений новий. Будь ласка. Потім на задній стабілізатор теж він був накритий, ну такий, коротше, так, скажімо так, що він був нікакой. Куплений опять новий. І це ставимо. Машини передаємо тільки все з оригінальними запчастями. Ну вот так. От так от. Мы сегодня утречком потім... одну маханулись бегом. Да, а потім Всеми делами. всі говорять, а чо так дорого, а чо так этот? От тобі начебто ерунда з этот самий, і скажіть, я вам скажу. Начебто ерунда, датчик сам. Сам датчик вийшов, що вони, якщо перевести, коротше, в долари, то це вийшов почти $20. Датчик оцей. Бо я ще плюс провода мені хлопці дали, бо там треба буде теж до цієї. І цей вийшов $10. В общем, отак от вже на рівному місці $20. А потом его поставить надо. Ну, поставить. Тоже считается? Ну, конечно. В общем, получается, что там $20, и там этот самый, и вже $30 на ровному місці вже немає. Плюс приїхати сюди, рахуйте його, якщо замовити його на цьому, через інтернет, доставка і ці всі діла, і це воно буде йти сьогодні-завтра. І все, а так ми зараз биренько ничечкою приїхали. Мы сейчас такими нычками И нычечками. я их не засняла даже. Ну, ту сейчас нычку. заснимешь, мы сейчас Я назад. сама до сих пор не знаю, как мы отсюда. Да, воно ззаді там, бач, покажи, воно в зеркало. Это мы чуть-чуть. Ой, Там це сейчас. пробочка яка, бач? Воно в Вот, да, зеркало вот видно. зеркало. Это окружная у нас сзади, и там Да. пробка, вон А тянучка ми по щоб ней. додому нам без пробочок і без цього, то ми петлянем знов А ничечку. Витасик нашел такую нычку. Та я її знав, Без конечно. светофоров, короче, без пробок. Да, і все. Объездная, тут немножечко такая по полям, конечно, чуть-чуть, но дорога нормально. Мы Асфальтировано. так хорошо доехали, прям замечательно. Да. Я ж вам говорю, в общем, отак от тудим-сюдим, кругом-бігом, і в нас виходить що? $20-30, плюс візьме заправ, тудим-сюдим, в общем, уже как бы бігом, кругом-бігом $50 вже ушло. $50 на сьогоднішній момент, це в нас що виходить? 1500, грубо, гривень. Ой, сейчас все на ровном месте так дорого, сейчас Да. цены поднялись, и поэтому сейчас туда-сюда И не всё. понимаешь. І ми зараз ось так тудим, тоді бистренько сюди. А это, ребята, у нас, я тоже не знала, мне Витасик рассказал, что Да. это на центральная по Украине, да? Да, ну, це, Новая почта, центральная, ну, наверное, не по Украине, но в Киеве точно. ну в Києві, ну отсюда ж вони ж розходяться, всі розходяться, Україна розходиться. Там Так же новая ж- почта есть только по Украине она. Это Так же я ж только тебе говорю, почта що вона просто розходиться по всім другим городам сюди. Украины. Сюди Ну, все як би стікається, там в своєму городі, ну це масштабна така огромна вона. Да. І отсюда вже розходяться, как бы, По вже всім пішли точкам дальше, України, да, да? там дальше. Есть там, допустим, может быть в Днепре тоже ж така ж, как бы, такого ж самого. Приемный такой большой. Да, этот. ну вона просто как бы, ну, все стікається, ж бачиш. Ну понятно. Машин, дивись, скільки, немного. Машин здесь полно, все стоят открытые. Смотри, как все стоят. И все Видишь? фирмы, Нова Да. Пошта, все дела. В общем, вот так вот. И мы сюда А я не знала, что у нас здесь на там назад. полях есть новая почта. Вот тоже. Ну, и мы себе нычечкою и домой. Ты знаешь, я уже нагрелась, можно не это. Да, Ну, спасибо. вам, девушка, то вам холодно, то вам. А вы же любите или заморозить, или пережарить. Вы же серединку вам не нравится. Ну, Неинтересно. Ну, короче, в общем, вот Так, такие. у нас, конечно, окошко немножко грязноватое. Надо было бы его помыть. Но здесь в основном, ну вот фуры это из новой почты ездят здесь в основном, да, получается? Ну, да, Вот вони такие ж большие тут, машины. конечно, ну їм обходити, стояти в пробки колотати. А так іменно все зараз ничечкою клац-клац, і він уже... Тут в основном какие-то склады. Вот тут вот за забором це тоже. зона. Це може промишлена зона. І тут, как бы, этот самый, ну, ж собі... Но я не знала такой Да. дороги. Крошка, ты много еще чего не знала.
А мы сейчас поедем с тобой прямо или поедем как мы ехали? Ні, так як ми поїхали. Нам же ж ти ж хочеш в Новус. Да, мне надо в Новос. Можемо в цей Новус. Ну я не знаю, чи там термінали стоять в цьому Новому. І зараз заїдемо в цей Приватбанк, поміняємо тобі карту. В Пум еще надо. І в Пум заїдемо, і в Приват заїдемо. Значит, нужно на ту сторону ехать? Чого? Ну, Пум на той стороне. Блін, да, це ж ми можемо, в принципі. И там как раз везде заедем, надо ехать на ту сторону. Да, и давай, всё. наверное, Через да. окружную, правильно? Ну що, не А через... как? Ну зараз петлянем Через через переїзді, переїзд? звісно. І заскочимо тоді в Приват уже по-бистрому. Головне, щоб у нас вже це все є. Зараз завеземо, щоб це все поставили. Вот у нас какие, видите, поля. Тут еще место для стройки полно. Тут еще можно столько строить Та домов. зайка, тут уже і строїться, повір. Тут раніше це Тут дивиться. уже видишь, тут в основном строится что это? Офисы какие-то строятся, Ну, какие-то да, склади. склады какие-то, да. В общем, отак от пунь-пунь, і ми собі петлянули. Ось, бач, всі ці Тоже. ничечкою. Не все это нычечки знают, но кто знает, да. тот да. Ну, хто знає, теж петляє. Так, а надо сейчас, що нам зараз надо? Нам зараз якраз цю штучку поставимо і це, і все буде гавань. 2 часа дня мы только выезжаем из Новоса. Забежали в Новос. Угу. Витасик уже топчет. Угу. Угу. Сосисоны. Угу. Дали сосиски. Он ходит, меня соблазняет. Блин, так хочется. Ну, Тебе нельзя, да? да, мне нельзя. Бывает, конечно, накосячу. А потом хожу и не знаю, что мне делать. И взяла этот сельдерей большущий. А я его взяла, а сама думаю, на чем я буду его тереть. Без о чем. Ну, у меня же этой штуки нету такой. Жжж, поломалась. Есть. Ну, хорошо. Значит, есть на чем тереть. Так, теперь нужно с тобой куда? Приват? Угу. Вот так, ребят, мотаемся. Солнышко на улице, хорошо, мотаемся. Короче, зашли в один магазинчик, а там женщина стоит в маске, короче. Ну, как в маске, типа в маске, ну, маска, естественно, на рту, но не на носу. Короче, не на носе. Вот, стоит и такая кашляет. Так кашляет. И ко мне подходит так поближе, прям кашляет. А я говорю, женщина это. Она раз и свалила с магазина. Не, нога странная. Це мене не було. Тебе так надо срочно было, извините, Нижнее белье. нижнее белье, что ты поперлась с кашлем, со всеми вообще проблемами, и стоит, и маска еще не одета у нее нормально, она просто висит. И она прям кашляет, ну так. Нет, может быть у нее какой-то кашель курильщика, ну похож, да, на такого курильщика, какой-то бронхит какой-то курильщик, я не знаю. Ну вот, может это не тот кашель, который как бы кашель. Ну блин. И меня что интересует, ну интересно вот этот вот продавец магазина, она вообще молчит стоит. Чего она молчала? Я ж пока когда зашла, эта женщина ж там, сколько там терлась. Ходила по прилавкам и кашляла. Як Ужас ти думаєш, какой-то. воно буде? Что будет? Ты сейчас что хочешь? Я думаю. А, ты просто стала подумать? М. А. Ладно, сейчас подумаем, потом куда-нибудь. Ну, ладно, поедем. Теперь, конечно же, я переживаю, чтобы не заболеть. Потому что она встала и на меня кашляла. Вообще Надо было капец ей в какой-то. Надо было в ухо. Так нельзя в ухо, контактное тоже передается. Понимаешь? Сейчас приеду домой, залью в себя, что можно залить. Но имею в виду не алкоголь, а там йод синий, там зеленый, красный, коричневый какой-нибудь. Да это ужас. Люди такие. Вот из таких людей, получается, все это так быстро разносится и передается. Потому что или кто-то специально какое-то это делает. Я не понимаю, почему так происходит. Ладно, поїхали. Ты подумал уже? Да. А, ты хочешь туда поехать? Я думал, ехать или нет? М. Ребята, да, наверное, нарвать калины. Сейчас немножечко взяла ведерко. А ты что? Ох ты, нифига себе ты фигасики делаешь какие. Ну. Блин, холодно, так прохладно прям вообще. Чё? Но А тебе ты жарко, дырочка? потому что ты... Ну это же я взяла, пойду калинки нарежу. А кому? Нам. Да? Да, давай. Ну, господи, давай. Я знаю, ну ти й брехло. Хорошо.
Нам тоже. Да? Да. Ни капли не соврала. Вообще, ну ни капли. Калинка это классная штука, ребята. Я вам скажу, что даже можно веточки заваривать. И этой водичкой потом споласкиваться горячей. Она от невралгии хорошо, от всего пропариваться. Сейчас такими большими ветками сделаю. Ой, Вася, что ты такое? Что? Васька около меня, да, Василий? Ой, киса. Ладно, сейчас нарежу, ребят. По-быстричку. Полно листьев. Я нарвала вот такое ведерко. Сейчас еще, наверное, еще немножко дорву. Я всю эту штуку в сторону оборвала. Такой сейчас, наверное, наклоню, еще вот это вот оборву. Ты будешь вывозить, да? Ну да. Это все. Этого хватит, ну надо еще чуть подорвать, да? Это ж мало. Чего? Это ж мало, да, вот это столько? Ну да, еще можешь, вот, наверное. Там у нас есть картонный ящик Ну, от наших вот этих сухарей. Я туда ее засыплю и этот, повезем в ящик. Они не подавятся, а в ящике хорошо, вот в картонном. ну, Да? можно. Это такая хороший такой веничек, да, так хорошо гребет. Ну, Такая грябалка. Ладно, еще капельку вот сейчас догребу. Ой, догребу. Дорву и все. Вася, ты где? Васька. Где-то. Васька, ты где ходишь, бродишь? Сейчас пойдем с тобой домой греться. Да, сейчас пойдем греться, маленький. Мы сейчас пойдем. Сейчас я тут капельку дорежу и пойдем греться. Такой ящичек нашла картонный. Сейчас все это сюда переставлю, переложу, вернее. Смотрите. И будет шикарно. Вот она не подавится. И нормально доедет. Вот так. У нас уточки пасутся. Уже этот самый, на следующей неделе будем заниматься утками. По чуть-чуть будем уже их убирать. Тут осталось их всего убрать. Штучек 10, наверное. И все. Потому что селезни еще не доросли. А уточек осталось штуки 4, наверное. Или 5, или 4. Все пасутся. Ой, какой Виталька здоровый. Гляньте, какой здоровый. Петух. Ой, шикарно получилось. Смотри, какая большая получилась коробочка. Вообще суперово. Гляньте, как хорошо. Ну, шикарно. Вообще, коробка супер. Все, она теперь вот так ее закрыть себе и все. И поедет. Такая посылка. Ладно, это ведро заберу наверх. Сейчас пойду посмотрю яйца, наверное. Беру ведро, пойду за яйцами. Если они там есть. Эти яйца. Тут куры все гуляют. Я думаю, что... Сейчас просто похолодало сильно, ребят. Поэтому, наверное, они перестали нестись. Потому что вчера не было яиц, позавчера не было яиц. А сегодня сейчас пойдем посмотрим, что там, пойду гляну. Что сегодня. Да, курочки, мы сегодня хоть какое-то яйцо снесли, или вы просто прогуливаетесь? А вы все ходите и прогуливаетесь, да? Уточки. А у этой утки хвост выдротый, белый, видите? Наверное, ее бьют, что у нее выдротый хвост. Что ты кудахчешь? Вот уточку эту будем оставлять, вот эту уточку, беленькую. И вот эту маленькую. Я бы маленькую убрала. С нее толка никакого. С диких вообще уток, там очень мало мяса. Но их кормишь, как всех считают, ну нормально. А мяса мало, поэтому тушки у них маленькие. Поэтому я думаю, что... А Виталик не хочет, говорит, пусть будет у нас для разнообразия красивые дикие уточки. Ну хочется ему диких уточек. Ну когда он одну уточку съест, мясо попробует, если ему не понравится,
Вот тогда он скажет, ну давай будем убирать. Да, Стасик? Ой, Зоечка там гуляет. Сейчас, короче, Сейчас гляну, что там у нас по поводу насчет яиц. Курки совсем перестали уже нестись. Ну, так, что тут у нас у Зои? У Зои водичка есть, еда, у Зойки все хорошо. Да, Дотя? Ой, полетела. Полетела. Ой, смотрите, Олька спит в своей квартирке, в своем танке. Боже, она так любит спать, все время здесь гасится, все время. Ой, это ж капец. То переставляет свою мебель слева направо, справа налево, тягает и по всей клетке. Так, что у нас здесь? Твои Буська, твои бусянки, бусенки твои спят? Бусята твои спят? А бусята на месте, вон там спят. Если видно вам, может видно, не видно. Бусята бусины спят. А Танюха, тут Татьяна, вы тут что-нибудь нам пушок какой-то хоть нарвала ты? Звезда. Не, пока не нарвала. А тут три красавицы вот здесь у нас живут. 3 девчонки. 3 красивые девочки. Вы знаете, их вот так жалко убирать на мясо, честно, очень. Мы их вот держим, мы хотим вообще, как бы их держали на замену, потому что они для племя, на племя, они очень классные девчонки. Они прям такие красивые, большие, все клевые. Ой, а тут смотрите, кто? Кто это такой? Это какая-то маленькая шиншилка. Красивая, пушистая. Снежкина. Снежкина, да? Шиншилка. Красивый, боже, какой он пушистый. Вы знаете, у Снежки, вот у нашей Снежки, самые красивые малыши. Я думала, в этот раз у нее в тот раз были рыженькие. Блин, и мы одного рыженького подарили, а 2 рыженьких у этот самый. Что-то во глазик, он плохой, не могу понять, что-то попало в глазик у него. Не нравится мне его глазик. Тут хороший глазик, а там глазик не очень хороший. Что-то попало, наверное, в глазик. Ну вот, а были рыженькие, красивые такие. Думали, в этот раз тоже будут рыженькие. А в этот раз они какие-то серенькие с рыженьким получились. Жалко, что рыжих нету. Да, ты красивый. Ой, какой ты красивый. Так. Ну, Вовчик, это понятное дело. Ирка. А, Ирка тоже своих детей. Ой, дети. Иркины тут дети вот. Красивые. А у Ирки все чернючие. Все черненькие, да? Пупсик. Ой, какой ты красивый пупсик. Все черные. А вот какой красивый. Гляньте, сидит в сене. Комочек. Да не трогаю я никого. Хочешь, чтобы я тебя почесать, начесаться хочет. Смотрите, видите, подставляют, чтобы я его почухала. Почухала, дала травку какую-то вкусненькую. Да, да я вообще за яйцом пришла, Ирка. Давайте почешу, давай почешу тебя. Ну, иди, я тебе погрябаю. Не, она есть хочет. Ну, не есть, а вкусняшки просто хочет. Да, мордаха. Мамка твоя вкусняшки хочет. Красивые комочки. А вот этот вообще просто. Шиншилка вот это просто. Ой, а это потягухи делали. Какой красивый, да. Ой, какие боже мой. А где тут глазик? Что с глазиком, да, малышка? Что у тебя, что попало в глазик? Ой, вот такие дела. Ну что, вы тут растете? Парень, ты растешь, ты красивый. Ты красивый такой, да. Расти, расти, большой. Вот у нас большой парень тоже. Да, ты какой красивый такой. Ну что, а яиц нету, ребята. Вот. Ходила, трындела, а яиц-то нету, смотрите. Виталий говорит, под стеном. Посмотри, да нет, не под стеном, они типа их зарывают. Да ничего они не зарывают. Если они нету, то их тут нету, этих яиц. Что они тут зарывают? Вот сегодня 3-й день, яиц нету. Ну, потому что похолодало, наверное. Из-за этого такие проблемки. Самое у нас классное, гляньте, в люли-баи. Вон, в люльке лежит Олька. Люли-баи, как ей хорошо. Вообще тащится. Такая сама себе звезда. Я взяла такое большое ведро и иду ни с чем. Ой, ужас какой-то. Вась, пошли, ничего я не набрала, никаких. Да, вообще яиц не взяла, представляешь, ничего. Пошли, Вася. Ну, я не думаю, что они будут нести, сейчас холодно, прям в огороде. Ну, что им тут делать в огороде?
А вон какая-то красавица ходит. Может, что-то и снеслась в огород. Да, курочки, вы так умеете. Я же знаю, что вы умеете нестись в огород. Я это знаю. Какие вы. Но нету тут ничего. Нету. Нету. Яиц тут нету. Что ты от меня убегаешь? Да, ты думала. Буду искать яйца сейчас. Буду искать, а что делать? Ага, тут еще их найдешь разве? Ой, короче, вот так. Надо уже огород перекапывать. У нас сегодня никак нету времени. Фух, капец какой-то. Что вы, красавцы, идете? Кто там? А, это этот белый блондин делает подкоп. Пойдем, Вась. Я уже иду домой. Все, потому что я ничего не взяла. Нет никаких яиц. Ничего нету. Пустое ведро. Иду с пустым ведром. Я не поняла, лебедя, а что вы тут делаете? Гляньте, что творится. Не, ну вы вообще красавцы просто. Не, что же вы гадите нам тут на этот? Ну гляньте, все ну блин. Давайте отсюда. Летите в другую сторону. Ой, мин поналаживали. Давайте. А ну кш. Давай. А ну летите бегом. Гляньте, гля. Так гони их, что сзади. Летите вы, а это стайкой ходят, видите? Всегда отдельно ходят они. Давай, гони их, Зай. Я так в сторону стану. Ни одного яйца не нашла. Нема ничего. Не несутся вообще. И в огородик вроде походила, тоже ничего не нашла. Смотри, как хорошо поместилось у меня это. Да? Вот смотри, как хорошо. Вообще шикарно. Добий до полного. Да куда там до полного? И так нормально. Гляньте, сколько. Ти що ти? Что, у тебя опять, наверное, за ножницами опять тянется. Вот это вся проблема. Тоді понятно. Короче, этот. Пошла наверх. Чого? Спеку гарбузяный тот пирог с гарбуза. Попробую. Будемо брати з собою? Тыквенный пирог. Я не знаю, если он вкусный будет, то съедим. Если нет, отдадим уткам. Куркам отдадим и уткам. Так, а Посмотрим, как получится. Да, уже нагадили здесь, смотри сколько. То помиє. Да, Василий? Сидишь тоже на Вася, чого ти не стрёме. ганяєш? Був Он вообще какой-то ля. от пастух. Та йому, звісно, як ти його кормиш на убой, йому пофіг Ему все. надо есть, сейчас похолодало, надо много есть. Да, йому надо Он всю жизнь жирок тебе отлажил, жрать. ну и Тебе хорошо. літом він жрет. А он весь осенью хозяин, жрет. он все время ест. Я коли їм? Я рано і ввечері, до свідос. Так а сколько? Он тоже как ты. Вот вчера с этим вообще ничего не ел, а сегодня прям 3 раза поел. Так что делать? Да, всем пока, иду готовить, короче, тыквенный гарбуз. Ой, гарбуз. А, тыквенный пирог. А Виталик загоняет своего Витальку, родственника своего. Реально какой быстрый. Ты видал, как он летает? Летит ли? О, какой большой. Боже, ну он здоровый какой, как тазик. Да, большой, как ведро. Смотри Давай. какой. Здоровый. Такой тазик, ничего себе. Надо йти тут поубирати. Одна белая курка осталась, я в шоке. Опять я. Давай даже ничего не говори. Все, Да всем ну, пока-пока, тут, да. ребят.